Возьме провести особову склад для складання присяги. приса. Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, я, свою високу відповідальність, урочисто присягаю. Урочисто присягаю. Вірно служити українському народові. Вірно служити українському народу. дотримуватися Конституції та законів України, Дотримуватися Конституції та законів України. Втілювати їх у життя. Поважати та охороняти права і свободи людини. Поважати та права Честь держави. Честь держави! Згідністю нести високе звання, нести високе звання. Поліцейського. поліцейського. Та сумлінно виконувати свої службові обов'язки. Вітаю! Слава Україні! Да. Да. Шановные гости, шановные полицейские, шановные жители Тернополя, для меня большая честь, что сегодня я представляю новых полицейских. Представляю региону, которая вырастила очень много героев. Мои дорогие друзья, я родилась и выросла в стране, которая очень хорошо знает, что такая война. Я знаю, как растить, как матери растят героев. И я желаю всем вам, чтобы эти молодые ребята стали вашими героями, защитниками. Защитниками, потому что так положено. Они служат Родине. Я желаю, чтобы эти молодые ребята, которые пришли служить в полицию, стали новой Украиной. Почему? Потому что наши герои пали для того, чтобы у нас была цивилизованная, красивая, хорошая, процветающая страна. И мы должны работать все вместе. Я желаю чтобы они защищали Родину так, как вы этого хотите. Я желаю, чтобы они защищали вас, как вы этого желаете. И я желаю, чтобы они были честными, настоящими полицейскими, для которого самое главное ⁇ это Родина. Да, мы солдаты своей страны. Да, мы полицейские, и мы знаем, как защищать Родину. Витаю, Тернопель. Для меня большая честь. Большая честь. Опять говорю. Представить этих молодых ребят. Мы этого ждали. Я этого очень сильно ждала. И я думаю, что они обязательно оправдают все вас и надежды. Я буду для этого делать все. Мы будем делать для этого все. Чтобы... И они будут для этого делать все. Це наша страна, і вона обов'язково буде щасливою і свободною. Слава Україні! Вже сьогодні ввечері 209 співробітників вийдуть на вулиці вашого міста. З них 26% то є наші найдорожчі дівчата. Хочу відмітити, що в струю стоїть 24. Хлопця, які виконували задачі в зоні антитерористичної операції, нагородити орденом честі слава алтуніна Євгенія Андрійовича. Скажу і залізні нерви відважні віддані серця, характер полісмена, характер справжнього бійця. Боже, Матери, всегда будет нашей хранительницей. Самое главное, ребята, чтобы вы целости и сохранности возвращались домой. Боже, храни каждого полицейского, Боже, храни Украину. Слава Украине!